Села огромная стая широконосок, где-то, наверное, штук 50, если не больше. Но заметили меня, так как шалаш еще не готов, и улетели. О, еще две утки садятся. Блин. Вот они летят. Вот еще летят. Но меня видят белый плод и гасятся. Прилетели откуда-то. Озеро было пустое, без уток. Сейчас откуда-то налетели. Так что если здесь был бы полноценный шалаш с маскировочной сетью, все как полагается, с палаточкой, то, возможно, все было бы хорошо. Ну ладно. Хотел собрать доски, чтобы не гнили. Но, пожалуй, на одно лето я оставлю, чтобы немножко они почернели. А то они желтые и бросаются в глаза. Володя-то покрасил сразу черной краской. Оставим их так. Под солнцем немножко почернеют. Подсохнут. А то они свежие. А так все готово. Воткнул 4 колышка. Сейчас нет гвоздей, молотка. Потом так перекладины сделаю, чтобы крепко держались. Те два-то хорошо вошли, эти крайние что-то корневище держат, не смог запихать. Сделаю потом клеточку здесь. Здесь будет у меня масс-сеть. Ну, здесь посмотрим. Или тоже масс-сеть натяну, или просто замаскируем ветками. Привяжем к этим колышкам ветки. Каждый год будем добавлять, и в скором времени это все здесь закроется. Так что к осени здесь, и к осени, и к весне вообще нормальное место будет скоро. Вот естественная маскировка, березка растет. Все было предусмотрено. С той стороны березка. Все будет как надо. Есть. Ну, хоть раз не промазал. Ну тут бы было промазать, это вообще смех. Налетела на меня, но это подранок по-любому. Вот моя палатка. Хохлаточерний самец поднялся и прямо на меня налетел. Почему-то здесь бывает такое. Как-то мы с Туманом здесь гуляли осенью. Вот она вот, живая. Живая. Не будем искушать судьбу. Лучше добьем. Что-то она слишком красиво упала. Теперь она навряд ли живая. Только надо будет достать. Все, патроны закончились. Осталось 5 патронов. Хорошечно. Постреляли. И это здорово. Пошли доставать. Так. Ну и где ты? Только не говори, что убежала. На всякий случай возьмем ствол. От этих охлаток можно ожидать чего угодно. Попробуем без лодки сначала.
Может быть, получится. Хотя навряд ли. Здесь, наверное, трясина. Вроде пока держит. Но это опасно. Лучше, конечно, на лодке. Как ковер гуляет. Если провалиться, будет крутота. Вроде пока держит. Ух ты. Нахрен надо. Лодка рядом, блин. Буду я еще мучиться, блин. Спокойно на лодке заеду, на лодке выеду. 2 метра пронести ее, блин. Не трудно. О, нога уже проваливается. Блин, утку не вижу. Вот это меня напрягает. Неужели и сейчас я ее уронил? Она шлепнула здесь. Потом я видел, она подняла голову. Я ее добил. У папа была собака. Поп ее любил. Она съела кусок мяса, поп ее убил. Вижу перья. Утку не вижу. Весело. Вместе весело шагать по просторам. Ау. Вот она, утку тоже вижу. Да. Найти бы мне ее здесь было сложно. И достать тоже. Так. Что, попробуем? Вот она, вот она, вот она, вот она, вот она. Вот она. Моя добыча. Самец хохлатой чернити. Красавчик. Красиво уронил, красиво добил. Она даже не мучилась. Даже не поняла, что это случилось. Как случилось. Ну вот. Нашего полку прибыло. Янскадан. Ну, так что получается? Несмотря на так себе печальное утро, печальную вечерку, дождливую ночь холодную, у нас 2 черочка самца и 1, 2, 3, уже 4 хохлатые чернити. Я так думаю, возможно, еще где-то одна утка лежит, если воронью не сажала. Проплыву на обратном пути по левому берегу и посмотрим, может быть, еще что-нибудь да найду. Так, ну а пока поехали к нашей другой палатке. Будем разбирать, собирать. Сегодня созвонился, завтра уже на работу. Так что сегодня 100% надо будет выезжать. Заключительный день весновки сегодня. Печально, но так надо. Завершение одного этапа — это всегда начало следующего. Так что следующий этап — это у нас будет рыбалка на продольнике. Возможно, немножко будет рыбалка на сети. Посмотрим, что и как получится. Но отсюда, с этого прекрасного озера, с этого прекрасного места, мы будем сегодня выезжать. Как-то вот так. Вот и к другому плотику приплыли, который нам пока в этом сезоне так и не понадобился. Один раз только Ромка поспал здесь немножко,
пока я дорогу пробивал на буксировщике еще. Лил дождь, как бы с туманом приезжали. А с Джесси приезжали тогда вроде бы. Или с туманом, я уже забыл. В общем, строили зимой. И что-то, мне кажется, немножко надо было правее поставить. Но это на первое время, когда еще вот озеро закрыто, здесь вот открывается. Совсем-совсем первое время. В надежде на Чиркову, возможно. Ладно, поставили. Построили, пусть стоит. Надо будет второй построим. Все, разбираем палатку, увозим домой. Ну, а плот остается навеки вечные здесь. А плот-то мы действительно построили на плавающем острове. Как Ромка говорил, вон. Это даже не берег. Это просто плавающий остров. О! О! Ромка был прав. И добраться до него, наверное, будет без лодки очень сложно вот здесь. Так, ладно. Попробуем дойти. Вот осталось у нас что? Осталась вода. Осталась жердина, материал. Сейчас это все я положу на плот, чтобы не мокло после того, как разберу палатку. И, возможно, на следующий год перевезу куда-нибудь в другое место. На плоту ничего не будет. Так, ну что, пробуем. Пробуем пробиться. О! Видите, да? Все плавает. Все плавает. Ромка, ты был прав. Ромка, ты был прав. Опа. Еще хрен доберешься. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Вот это мы построили. Так, ладно. О. Блин. Вот тенати. Возможно, вот из этих жердин придется сделать как раз таки мостик сюда. Ладно. Сейчас мы это сделаем. Ну вот еще одно дело сделано. Палатку убрали. Вот такой вот плот получился. Один конец у нас утонул в трясину. Строили зимой, не учли. Надо было немножко или туда вынести вправо. Да, вправо. На буквально сколько? Метров 5 надо было перенести вправо. Тогда бы все четко было. Не надо было бы этого мостика строить. Или влево метров 5 построить мостик, или влево. Ну, куда поставили, туда поставили. Переделывать уж точно не будем, потому что это не то чтобы долго, но просто муторно. По весне это не переделаешь, потому что все бревна мерзнут в землю, пропитаются влагой и будут просто тяжеленные. Это как монолит. Если переделывать, то это надо сейчас. 2 человека перетащить, сложить все заново. Ну ладно, мы этого делать не будем. Куда поставили, пусть здесь и стоит. Здесь он корни пустит. Здесь у него конечная станция. Ну, я скажу вам, место неплохое. Обзор хороший. Простреливается. И доказательство тому, вот сейчас 2 хохлатые черники оттуда налетели и прямо здесь. То есть, если умеешь в лед хорошо стрелять,
заранее заметил. Она никуда не денется, она пролетит только здесь. Это плод-шалаш для тех, кто хорошо умеет стрелять в лед. Ну и мы, конечно, будем учиться. Дай бог, когда-нибудь все-таки научимся. Пока у меня на троечку с минусом. Все, дело сделано. Можно выдвигаться к избе. Я уж что-то завтракать захотел, кушать вернее. Время, наверное, уже ближе к обеду. Так. Да, без 10:10. Володя, наверное, меня уже заждался. Я так думаю, час-полтора уйдет не меньше на обратную дорогу, потому что лодка будет груженная. Это надо будет выходить, заходить на озеро. Выдвигаемся. Дело сделано. Осталось собраться и выезжать. Такой шулюмчик. Такой шулюм. Вчера варили такую бадью. Думали, мы здесь еще день-два. Сегодня бац-бац решили выехать. И все, собираемся. И вот это пол кастрюли такого шулюмчика. Вот иди едет, поедет гостинцам, собачкам. Да. Вот. Пришло время. Хочется, не хочется. Надо все равно рано или поздно собираться. Да. Володя тоже решил. Я, короче, вы уже знаете, тоже собрался. В принципе, собрали все. Вон. Все принес оттуда. Вот сегодняшний улов, так сказать. 2 черка. 2 самца хохлатой чернити. И 1 самочка у нас получилась. И вот эту нашел в кустах. Вы сами видели. Как мы видим, даже ноги нету одной. Одной ноги нет. Это кто-то или близко выстрелил, или как, я не знаю, или с чего. Глаза высохшие. Утка была живая. Но на последнем издыхании в кустах вот она такая вся уже. Еле-еле у нее душа в теле уже, в общем, отмучилась. Я не знаю, посмотрим, конечно. Если внутренности не перебиты, если нормально, то пустим в пищу, как сказать. Ну а если что-то не так, перебиты внутренности или какой-то запах есть, то выкинем, да и все. Вот. Получается моих 5 сегодня. Одну хохлатую чернить селезня так и не нашел. Так, у меня осталось еще собрать палатку, убрать. И, в принципе, все. И собрать сегодняшние гильзы. Привезти все оттуда. Упаковать лодку. Но этим я займусь чуть позже. Первым делом давайте перекусим. Супчик уж подогрелся. Сегодня день выезда без рыбацк. В принципе, мне чарочку можно, мне за рулем не надо. Ты поддержишь компанию? Чарочку, нет? Сегодня нет, пауза. Все, домой? Хватит паузы. Ага, домой приедешь, скажешь: ой, Валюша, я даже ни капли в рот. Блин, вот такой хитрюга, блин. Скажешь, представляешь, Валь, 2 недели в сухую, блин. Давай хоть вечерком по 50 капель, а? Так и есть. Ну, а я что? Я, наверное... Что, стопки оставлю, украду, думаешь, нет, Володь? Да не. Оставлю, наверное, их не буду отвозить. Потому что стекло и стекло. Я стараюсь как бы в каждой избушке стеклянные стопки оставлять. Немножечко, чисто для аппетита. Вот так вот. И все. Перекусим, соберем остатки вещей и будем загружаться. Я так думаю, урагану сегодня придется нелегко. Дай бог, чтобы это он все вывез. И скажем до свидания весновки нашей. Так, ну что, приятного аппетита. Отменный супчик, конечно, получился. О, собаки. Попробуют хоть. Зайчий суп. Вот раньше отец, когда с лесу привозил что-нибудь, допустим, кусок хлеба замороженного или еще что-нибудь, он всегда нам детям: дети, подойдите ко мне, вот, принес зайчий хлебушек. Почему зайчий? Вот зайчик с лесу вам отправил. И давал вот этот замороженный кусок хлеба, допустим, зимой.
мы брали с рюкзака и грызли его, и нам казалось, что вкуснее ничего нет вот этого хлеба. Он особенный такой, промороженный, с запахом там леса, всего такого. Очень вкусно казалось. И с тех пор я вот это запомнил тоже. И своим детям постоянно, ну не хлеб, так конфетки, шоколадку, там что-нибудь с леса приношу. Детки, когда еще мелкие, конечно, были. Сейчас-то их уже ничем не обмануть. Они прибегут. Хорошо помню, у меня конфеты Аленушка такие. Крем-брюле были такие вот. Золотиночки привезу. Они прямо, ой, зайчик, какие вкусные конфетки отправил. Одно, другое, но вкусняшек привозила с лесу постоянно деткам. Как бы они всегда встречали меня. А что нам зайчик послал с лесу? Теперь дети выросли, уже им это неинтересно. И то бывает. Генка еще ведется. Гена, иди сюда, посмотри нам, что зайчик отправил. Вот. А сегодня зайчик отправил Туману и Джесси супчику. Очень вкусный супчик. Так, ну что? С закрытием весновки, друзья. Володя не поддерживает. Едет домой. Трезвый и красивый. Ну, я тоже в Дугаря не напьюсь. Не думайте. Чисто символически. Сейчас еще не собираться. Потом позвоню Ромке. Ромка подъедет. И все. Грустно немножко, но ничего страшного. Как я говорил уже, закрытие одного дела — это всегда открытие другого. Будем. Здесь мы будем, возможно, летом пару раз, когда будем чистить дорогу. Может, за грибами сюда приеду. Ну и, конечно же, осенью, в сентябре, сбор ягод, может быть, рыбалочка, возможно. Ну, конечно же, охота. Уже осенняя охота на уток. А судя по тому, что сколько здесь уток осталось, и никуда она не улетает, это уже местная, она по-любому здесь будет гнездиться. Так что, я так думаю, утка осенью здесь будет. Да и перелетная здесь садится. Так, друзья, вроде все собрано, но в то же время это еще уйдет целый час. Володя уже все собран, супруга уже выехала, так что давай сначала проводим Володю, а потом уже сами будем собираться. Мне тут еще барахла. Ой-ой-ой, мама, не горюй. Пойду провожу Володю, упакую лодку и потом уже все остальное. Сейчас по пути с собой что-нибудь да возьму. Остальное потом. Погнали. Когда начинается охота, кажется, ну впереди столько, это же 10 дней, это Так долго. так долго. И как они пролетают, и вот на душе как-то как будто, ну надо уходить, надо в цивилизацию. Корыто. А, это мое корыто. Это твое, да. Да, точно. И ведро мое, да? Да, Все. Остальное все забрал, ничего не забыл. А все забрал. Кажется, еще недавно ты шел сюда с ящиком воды. Здорово, Володя, здорово, снегу по колено. Да. Шлеп, шлеп, шлеп. Ну, здравствуй, Володя. Хватит ли нам жидкости на весновку? Сколько рыбацкого напитка впереди. Здравствуйте, здравствуйте. Вот. С приездом на родную землю. Я здесь поднимался, ты не снимал. Да, а тут уже провожаем. Гена встречает и провожает, слушай. Да. Ты покажи, как мы ходим по дорожке, скажи. Да, эту дорогу уже видели и в снегу, и на буксировщике я здесь ездил в этом году. Вот сейчас вот проедет на буксировщике. А тут я вот ездил, когда делали плоты с ромашкой. Вот все это. Уже ручеек успокоился, практически летний уровень. Ну не совсем, конечно, но уже не журчит, как говорится. Немножко не успел я с этими
мостами. Так, хотели выехать 2 урагана. Ну ничего. Как-нибудь еще покатаемся, да, Володь? Сейчас мне еще развернуться, прицепить корыто и потом методично все это дело укладывать. Так. Ураганы скоро вам предстоит. Так, 2 корыта даже. Да, пришлось тоже зацепить. Ага, они влезают, да? Не, потому что я прикинул. А если корыто в корыто, нет? Ну я сначала думал, потом думал, вдруг будет мешаться. Надо же еще какое-то ружье. Ружье через плечо. Кофр уже полный, да? Кофр, да. Еще кофр, скажи. Толкать что-нибудь. Кофр, бензин. Бутылки в толкач можно. Да. Нет, какой толкач. А, туда, да? Да-да-да. Сейчас мы ружье сразу сделаем, чтобы оно... Ну, не знаю, не знаю. Я бы на твоем месте не стал такой паровоз по такой дороге. Да? Да. Почему? Тяжело будет? Не то, что а просто между деревьями, но куда-то что-то будет, где-то надо что-то... Это по зимне хорошо в паровозике играть-то. А по этой дороге, прикинь, ты где-то завернешь, оно в дерево, это будет, ну, втыкаться. Думаешь, стоит мне попробовать корыто в корыто, да? Ну, попробуй до первой остановки, как пойдет. Если что, потом где-то первая загвоздка, ты просто корыто в корыто распределишь вот эти чисто ведра, все такое, а это потом наверх уже. Ну, да. Чисто вот я бы сделал так. Ну, Попробуем. Да, ты прав, потому что это зимой хорошо. Ну, попробуешь, я говорю. И ствол бы я тебе лучше, не знаю, через плечо, наверное, чем оно здесь биться будет. Оно, не дай бог, еще намокнет, блин. Там же и лужи, и глубокие. Попробуй через плечо, нет? Через плечо. Да, мне кажется... Я думаю, может быть, корыто попробовать сюда поставить. Тут места хватает. Так, ладно, пока выключаемся. Давай. Че, курим на дорогу? Завожусь? Ну да, ну вот. Одна голова хорошо, 2 лучше. Да, Гена подсказал, как уложить. Все-таки практика есть практика. Да, укомплектовали, корыто в корыто, ведра зажали, чтобы минимум все это болталось. Да, то, что Ну, я хотел... корыто килограмм, наверное, 200 точно, блин. Ну да, там все запасы за 15 дней. Бедный ураган, блин. Да. По снегу-то еще ладно, как он здесь, блин. О, вот это ты правильно сделал поднимать. Вот это. Да. Не надо надрываться, блин, за низ. Да. Приподнял, хочет, да и все. Кто хочет спину срывать, это вот как раз... Подлиннее даже можно еще. Еще подлиннее. А, потом веревка будет. Не, просто я бы сделал вот здесь вот просто колечки, как думал сделать колечки. И с крюком веревку просто раз зацепил, подцепил. ты про них и говорил, про эти места. Да. Вот. И толкач у тебя пустой. У меня, я так думаю, будет все полное. И толкач тоже. Да. Ну у тебя, ну ладно, тут сыро сейчас склизы должны выдержать. Просто видишь вот эти пеньки, пеньки, вот это все такое. А у тебя гусеница разрезная. У меня когда вот такая была, я вот эту перекладину, перемычку на универсале порвал один раз. На первый лед поехал, снега мало было, корягой порвал. Все. Все готово. Ну все готово? Да? Первый Всё. пошел, первый Всем пошел. пока. Даст Бог, увидимся еще Осенью. либо осенью, либо в другой год. Пока, Володь. Пока. Все, пока. Все, весновка прошла, Да. я считаю, нормально. Получили большую порцию энергии. Были и неудачи, были и наоборот какие-то хорошие такие. Под впечатлением. Сейчас главное дорога. Дорога предстоит такая, там есть и лужи, и болотца. И... Они видели. Видели, да? да. Поэтому... Но с таким грузом они еще увидят, предстоит, да. До темноты главное успеть выкоров, чтобы не подвела техника, дай бог, чтобы все хорошо работало. Заводимся. Давай. Тут главное 2 вещи, которые, чтобы, дай бог, выдержали. Это цепь и реверс. Остальное должно работать все четко. Ну и там в лужах, чтобы не намочился ремень вариатора. 2 вещи, которые могут поломаться. А так
тут как бы ломаться. Ну, подшипники, конечно, это... Ну, будет, конечно, какой-то крайний вариант. Если уже вообще будет туго, то можно половину выгрузить и съездить Второй раз. второй раз. Да, это уже, я так прикинул, если уже будет вообще прям... Ну да, тут вот дорога узковатая, по земле немного. Не везде корыто пролезает. Смотри, что пенек, звездочка не уперлась, а пенек куда-то. Там лучше левее бери, чтобы звезду спасти. Все. Давай. Всем привет. Давай, буртуй. Все, пока. Хорошей дороги, это говори, по коме. Ну, с Богом. Первый пошел. Ну, дай бог, чтобы хорошо доехать. Нагрузки техника, конечно, получает колоссальные. Это, считай, по земле. Корыто неподъемное. Это такой груз тащить. Плюс еще толкач. По снегу, да, там хоть тонну загрузи. Но по земле это что-то с чем-то. Так, все. Кое-что у меня уже здесь. Кое-что в избе. Кое-что еще там. Резиновая лодка. Иду, короче, загружаю резиновую лодку. И бегом-бегом до темноты надо все мне оттуда вынести, вывести. И скоро, надеюсь, будем выезжать и мы. Погнали. Сборы, сборы, сборы. И чем дальше сборы, чем они ближе к концу, тем грустнее становится. Вот как мы видим, палатка уже собрана. Спальник свернут, коврик свернут. Чучела с этой стороны все собраны, здесь собраны. Осталась наша пятница и 3 хохлатые черники. Это сейчас я соберу по пути. И, конечно же, отпустим нашу пятницу на волю. Вот. И вот отнес 2 жердины, то, что оставалось с позапрошлого года. 3, вот 3, раз, два, 3, надо бы 4, конечно. Воткнул их в болотину туда. Ни дна, ни края. Туда просто уходит, уходит и уходит. Вот оставил полметра, чтобы торчало между ними. Надо будет на следующий год весной привезти длинные баланы метров 5-6. И будет мост. Вот. Сейчас отнесу вот эту жердину еще. Ну, а 4-ю жердину уж следующей весной, когда все растает. Поначалу-то, наверное, дно мерзло еще будет. Ну, осталось совсем немножко. Грустно, печально, но необходимо. Необходимо, надо выезжать. Почему-то каждый раз так. Как только вот соберу палатку, так и приходит грусть. И до следующей весны. Как только я раскидываю палатку, все готовлю, у меня такое вдохновление. Ну и что теперь? Будем ждать следующей весны. Но эта весна закончилась быстро, как ни странно, с выездами, заездами. И надо все принять так, как оно есть. Все, погнали. Осталось немножко, и скоро мы выедем. Осталось все это отнести на берег. А, нет, приготовить еще тот шалаш. Там у меня ветки пихты. Обложить ветками на осень, чтобы он готовый был уже. Этот у меня готов. Тот приготовить. Отнести все на берег. Сдуть лодку. Упаковать все. В общем, осталось немножко, и все будет готово. Погнали. Я что-то подупотел. Хоть и говорят, долгие проводы, долгие слезы, все равно. Вот еще раз покажу, что оставил после себя полную чистоту и порядок. Немножко плот туда накренился, но ничего страшного. До воды еще не достает, и это хорошо. Все, чистота, ни одной гильзы нету. Вот такой вот порядок оставил. Посмотрим, что будет осенью. Перекладину отсюда убрал, потом сюда что-нибудь поставлю, перекинул туда. 2 крайние обозначил, осталось еще с той стороны обойти 2 крайние. Здесь будет на следующий год сделан мост.
Все, осталось 3 чучела и пятница. Погнали. Вот здесь, по идее, уже болото. Вон. Это просто кочки, плавающие кочки на них. Но если я сюда сейчас не столкну, я сюда не залезу. Опа, опа, опа. Вот так вот. Целая наука. Обращение с этой резиновой лодкой на болоте, на озере. Это не с пологого берега, тут сразу глубина. И как бы вот так вот приходится заезжать. Вот так вот приходится выезжать. Все. До свидания, шалаш. Все хорошо, все получилось. Так, ну что, не будем мучать пятницу. Давай в первую очередь ее с нее начнем. А то бедолага вон уже накрутила. О, вот она как ныряет. Просто что если я сейчас буду чучела собирать, она, бедолага, вон, все пытается нырнуть, да. Успокойся, ты успокойся. Все хорошо, малышка. Сослужила ты свою службу. Сослужила. И заслужила амнистию. Амнистию заслужила. Малышка, иди, не бойся. Все будет как надо. Накрутила-то, накрутила. Да. Так, пару слов сейчас скажу. Так, друзья, почему я вообще заморачиваюсь вот с этой подсадной и все такое? Дело в том, что охота у нас открывается буквально на 10 дней. Как правило, открывают ее очень поздно. И уже второй год, я так думаю, это правильное решение. Открывают охоту на месяц. Прошлый год она была с 30 апреля по 30 мая, что ли. В этом году с 21 апреля по 26 мая с подсадной уткой. То есть обязательное условие: нужна подсадная утка. Обязательное условие не просто так кустик, нужен укрытие, шалаш, скрадок. И обязательное условие: одна подсадная, не более 2 охотников. В принципе, мы все условия выполнили. У нас в Володе была одна подсадная утка. Она сидела ровно между нашими шалашами, скажем так, чтобы ее не убить. В общем, все по правилам. И так что вот эти диванные критики, диванные умники, диванные комментаторы, которые сейчас уже написали по-любому кучу комментариев: вот браконьер. Нет, не браконьер, все сделали по закону. И теперь мы эту подсадную утку не забираем себе в котел, не уничтожаем, мы ее обратно отпускаем в родную стихию, чтобы она смогла принести потомство. Дай бог, она после этого стресса еще и улетит. Вот так. Ну а теперь самое приятное: мы ее не берем, да, пятница. Мы тебя, дорогуша, сейчас отпустим. Все. Порезали веревку. Ничего на ноге нету. Это все зарастет. Ну что, пятница, поцелуемся, малышка? Поцелуемся, малышка. Поцелуемся. Плодись, моя хорошая. Разводи потомство. Ничего личного. Просто ты нужна мне была. Так надо. Все. А теперь лети. Не полетела. Но ныряет. Ныряет хорошо. Да летишь ты, лети. Ну ничего. Это она просто уже... Стресс у нее такой. Она сейчас улетит. Сейчас попробуем. Во, нырк. Все. Но она сейчас очухается. Спрячется. Сейчас я в кусты отгоню.
Она даже нырнуть толком не может. Но если она уже с такое время продержалась на веревке, все, иди, все, то по-любому она оклемается и убежит. Ну, что ты, плавать разучилась, что ли? Или летать? Что с тобой? Что с тобой? Может, куда-то что-то... Да не, все нормально. Все, ладно, плыви. Дай бог, выздоровеешь. Все, иди. Все, дуй. Будем надеяться, что ты не попадешь в лапы воронам. Иди в кустики, там вот прячься, и все будет хорошо. Ну а что делать, если законы такие дурные? Как-то вот так. Я думал, почему-то она улетит. Видать, то, что больше 10 дней, около 2 недель она, получается, жила на привязи. Видать, не айс. Ну, теперь, я надеюсь, она вот уплыла и нормально доплывет до кустиков и принесет своего потомства. До встречи осенью, а там уже ничего личного, кто кого. Я надеюсь, от нее будет хороший выводок. Все, пошли соберем остатки чучел, поправим вот этот шалаш, обставлю его веточками, и все. И останется только перегрузить вещи и поехать. Так, ну вот, там граница моста обозначил, метров 6 придется бревнышки привезти, здесь чуть меньше. Вот сейчас вот вода упала, в принципе, пройти-то здесь можно, но я говорю вам, можно, но не нужно. Вон, тут все вот ходуном ходит. О, это не земля, это просто подушка над водой плавающая, и как бы опасно. А так вот здесь границы я обозначил, вот такие вот. Вот доказательство того, что здесь нет земли. Это вот так вот, смотрите, видите, это вот так вот, сверху небольшой слой мха, и потом просто идет вот так вот. И поверьте мне, приятного мало. Провалиться. Как-то вот так. Отсюда весной на урагане привезу бревнышки, закину. Что тут вот таких вот 4 бревна вполне достаточно. Ну и там штук 5-6, наверное. 5-6. Там с горельника там километры этих сушин, которых ветровалом уже после пожара сложило. Все равно лежит, гниет. А так их кинем в воду, они пропитаются, станут моренными, и лет на 10-15, а то и 20, по крайней мере, на мой век точно хватит, а то и на следующее поколение еще. А потом это мхом нарастет, возможно, и на 100 лет еще будет вперед. Как-то вот так. И не надо вот такие круголя обходить. Но это-то ладно, вот там обходили из-за этого перешейка. А там вообще, вон я первый раз прошел, 2 километра обошел. В некоторых местах уже, да, мох уже более толстый, и хоть и он качается, не так страшно. А там, где страшно, лучше постраховаться. Так, все. Все дела сделано. Осталось замаскировать осенний шалаш. Ну почему осенний? Бывает и весной. Я тоже здесь сижу. Ветками, ветки я привязил. Просто если я сейчас их не поставлю, это все зарастет травой.
ветки, в смысле. И осыпется, и все. А так я поставлю сейчас их. И осенью уже будет готовый шалаш. Вот такой вот плод. Вот с таких вот бревен тоже привозил в свое время. Ох, лето не зима. Все делал, все старался. Каждый год. Ну вот. Сделаем и на этот раз. И сам буду пользоваться. Ну и если кто из охотников зайдет, ничего страшного. Пусть пользуются моим плотом. Может, кто спасибо скажет. Главное, чтобы не ломали. Вот так вот. Низ еще замороженный. Сейчас ветки в воде еще и осенью зеленые будут. Выжить, конечно, не выживут, но зеленые будут. Осенью еще очень хорошо здесь бывает. Был у меня ролик такой осенью. Удачное утро. Вот это я пострелял название. Года 3, наверное, назад или 4 уже прошло. 20 или 21 год, не помню. Столько уток было. Я не помню, тогда с десяток где-то, наверное, или 9, или 11, не помню. Добыл. Но уток было больше 100 штук вот на этой территории. Я просто бам-бам. Пятизарядки не было еще, с вертикалки. Куча подранков. Потом ходил, добивал. Красота. Так что этот шалаш еще будет работать. Вот такая вот красота получилась. С этой стороны будет масс-сеть. А там сюда можно привезти пару досок. Кто-то ветки тоже наносил здесь, видать, осенью. Тут будет масс-сеть, а тут сейчас покажу, как она выглядит снаружи. С озера, слева, справа, с тылу, ой, с фронта. Ничегошеньки не видно, вон, все четко. А простреливается и обзор, и в лед можно стрелять. Шикарный шалаш. Оставлял доски сюда тоже, но так как все было во льду и досок не хватило, увез обратно. Может быть, если будет время, если я буду заниматься мостами, коротких здесь поперек еще здесь выложу с тонкого бревна, чтобы было удобнее, чтобы было повыше. И будет все шикардос. Ну вот, теперь точно все дела сделаны. Осталось перетащить все вещи в ураган, в корыто, в сани и домой. Все, озеро, до свидания, до осени. Может быть, летом заскочу, если время будет. Спасибо тебе огромное за весновку. Как получилось, так получилось. Все, до свидания. Мы сюда обязательно вернемся. Так, буквально пару слов о нашем титанате, о нашей электростанции. Пользовались мы, грубо говоря, 2 недели. 63%, не знаю, видно, не видно. Так, под каким углом-то вот так вот видно хорошо. Вот так вот. Блин, вот так вот. Ну, короче, 63%. 66 ампер-час запас. И больше 100 часов энергии. 13 вольт, в общем. Что я хочу сказать. Мы заряжали через инвертор ноутбук. Раза 4, наверное. Экшн камеры. 2 телефона. Мой и Володя тоже заряжал. Володя вообще 2 недели постоянно заряжал. А радиоприемник и это освещение, ладно, освещение не отсюда. В общем, как мы видим, заряд даже
не съела половину. Я так думаю, смело можно в качестве освещения телевидения и подзаряда всяких вот разных девайсов ехать, я так думаю, на 3, а то и на месяц. На 3 недели или месяц. Техника нормальная, мы сейчас это все аккуратненько упакуем в рыболовный ящик друг, пенопласт, чтобы не билось все, чтобы все нормально было при перевозке. Дома сделаем зарядку полную. В общем, по инструкции читал, 1 раз в 3 месяца надо подзаряжать, чтобы не было саморазряда. А так, аппарат вот такой. Производитель дает скидку по промокоду Комирыбак. Если кому-то интересно, переходите по ссылку, смотрите сами. Там не только 105 ампер-час, там есть и поменьше, есть и побольше. Ну, я вам говорю, это лучше, чем свинцовый аккумулятор, это 100%. Лучше, чем электростанция. Тоже, я так думаю, не надо ни бензина, ни вони, ничего там, ни шума. Сколько надо, оно здесь все подзаряжает. Как-то вот так. Протестировали по полной. Как говорится, еще и с запасом осталось. Так, это что касается нашего титаната. Ну а в остальном практически все собрано. Осталось все это донести до урагана и все, выезжаем. Итак, время уже 7 часов вечера. И я только-только закончил сборы, закончил перетаскивание вещей, упаковывание лодок и туда лодки. В общем, получился вот такой вот набор. 2 пары зимних сапог, спальник, стул, чучела, коврики, патроны, одежда здесь. Палатка, теплый пол, спальник, чучела, палатка, резиновая лодка, утки, ружье, еще ружье, массети, прочая лабуда там всякая. Продукты, сковородки остались в ведре, то же самое. Печка в палатку, продукты остались, запчасти, шматье, аппаратура, ствол, ружье, вот там еще аппаратура, проводка, электростанция, то бишь титанат. Ну не знаю, если бы это выносил на себе, мне пришлось бы сделать, ну, 1, 2, 3, 4, рейсов 5 по полной загрузке. Это не хватило бы дня, наверное, точно. Раньше я, конечно, заносил не столько много, заносил чуть поменьше, справлялся. Сейчас, если бы не ураган, я бы, конечно же, ни хрена не справился. А, стоп, еще здесь в кофре у меня, наверное, вещи какие-то есть, по-любому. Ага, вон здесь сумочка, топор еще. Вывез, завозил раза 3, наверное. Вывез только пилу по мелочам, ну и Ромка вчерашних уток вынес и все. Здесь на озере я оставил только корыто маленькое. Думаю, пригодится, потому что, ну, некуда, уже некуда. И оставил палатку Алтай, конечно, припрятал. Потому что 18 килограмм лишних. Дай бог вот это мне вывести, чтобы ураган все справился. В общем, сейчас будем как-то это все загружать. В кофр, в толкач, в сани. И будем пробовать выехать как-то. Загружаю, звоню Ромке. Ромка приезжает и будем выезжать. Все. Спасибо лес, спасибо тайга, спасибо озеро за весновку. Все, огромное спасибо. До осени. Будем прощаться. Всем пока, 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 пока. До новых встреч. Я думаю, вы полюбили также эти леса, как и я люблю. Это уже около 20 лет. Это намного лучше, чем на лугах. На лугах, да, проще, быстрее, без затрат, без всякой этой суеты, волокиты. Но здесь можно жить. Это просто в этом году форс-мажоры вот эти с постоянными выездами. А так вот заехал бы, как Володя, на 2 недели. И просто бы наслаждался жизнью наедине с природой. Ну и так получилось неплохо. Немножко постреляли уток. Да, не половили рыбы, не успели. Ну ничего, поймаем на Печоре или в другой раз. Все, а теперь в темпе вальса все это загружаем и выезжаем. Наконец-то все позади.
загрузили, все боялся, что что-то не влезет. Покажу я вам, друзья, знаете что? Как запихнуть непихуемое. Видели кучу моего добра и имущества, все нужное, завозил, и вот все вывозим. Сам своим глазам не верю, ну вот, смотрите сами. Все запихал, Даже корыто взял, которые оставляли, привязал, пусть едет буксиром. Здесь уже никуда оно не влезло. Так, все в 2 этажа, все привязал, все завязал. Взял даже бутыльки 5-литровые, здесь тоже полностью все загружено. Ну и, естественно, толкач по самые не балуй, все загружено. Вот такая вот нагрузка для урагана. 19:45. Выезжаем. Звоню Роме и не подведи, ураганушка. Выносить это вручную, это будет не знаю как и не знаю что. Так что давай, золотой мой, выручай. Поехали. Еще раз говорим спасибо этим прекрасным местам за весновку. И до новых встреч. Не прощаемся. Тем временем потеплело. Вон вышли комары. Пару раз уже меня кусанули. Тепло, хорошо. Скоро лето, друзья. Едем домой заниматься хозяйскими делами. Огороды, заборы, деревня, все такое. Завтра у меня рабочий день. В общем, что говорить. Все это будет у нас на канале Коми Рыбак. Так что до новых встреч на канале Коми Рыбак. Кто не подписан еще, подписывайтесь также на канал Яндекс.Дзен Коми Рыбак. В общем, смотрите оба канала, и вы увидите, чем занимается Коми Рыбак. А Коми Рыбак занимается тем, чем занимались отцы и деды. Правда, не знаю, столько барахла они по-любому не возили. Сомневаюсь, что отец заходил сюда на весновку когда-то, когда-либо. Все было у них по-другому. Я вот время провожу так, как мне нравится. А мне нравится именно так. Еще раз всем спасибо за внимание и всем пока. До новых встреч. А мы поехали. Посмотрим, как это у нас получится. Ну, с Богом. Ай, дай Бог доехать. Ай, снежок, снежок, как же ты мне нужен. Еще далеко. Так, где ехать, где ехать? Где ехать? Опа! Авария! Авария! Авария, друзья, авария! Не там поехали. Не там поехали. Опа! Что делать? Блин. Ёшкин кот. Ёшкин кот. Ураганушка, ну ёшкин кот. Давай, хороший мой, выезжай. Блядь. Нахрен я туда? Нахрен бы я сюда полез
Володя, видать, здесь поехал. И получилось на бугор. И вот с этого пенька меня выкинуло. Будем не ладен. Этот пенек. Твою дивизию. Хорошо, что масло немножко больше залил, чем полагается, иначе бы оно боком бы заглохло. Как стекло-то еще выдержало. Вроде бы не сломалось. Я улетел прямо в стекло. Ураганушка, прости меня. Блин, постараюсь быть аккуратнее. Это моя вина. Давай, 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 родной. Я понимаю, тяжело. Здесь пенек долбаный. Проехали. О, водичка. Если вода не глубокая, так пусть лучше она будет. Хоть склизы смажет. И все равно по воде лучше скользить немножко, чем по сухому. Ой, где снег? Доехать туда снега, блин. Главное идти ходом, не останавливаться. Я представляю, какие нагрузки сейчас он выдерживает. Да простят меня производители ураганов. Это не снегоход. Это монстр. Тащить тяжеленное корыто по земле, еще и в гору. Где снег, бляха? Ну хоть немножко снега. Ой, а снега нету. Заезжали, хоть немножко снега было. Вот он, спасительный снег. Так, все, перекур. Здесь мы, надеюсь, тронемся. Так, все на месте. Умница. Умница. Так, вроде все на месте. А, порвутся, да и ладно, не жалко. Как-то вот так. Это корыто, если меня прицепят, я с места не сдвину, это 100%. Здесь килограмм 200, не меньше. Плюс кофр, ну ладно, кофр он на себе тащит. И толкать вот здесь. Тоже толкачи килограмм, наверное, 30-40, наверное, есть. По снегу он может и тонну тянуть, но по земле, да в гору, это, поверьте, очень тяжело. Дай бог доехать. Поехали дальше, уже темнеет. С Богом!
Водная преграда. Где ехать, хрен его знает. Ладно, поехали здесь. Корыто плывет, блин. Давай до снега. Молодец. О, по снегу как будто второе дыхание открывается. Даже в гору ему этот вес нипочем. А вот пешком бы по такому снегу это жопа. Вроде все едет. А вот раньше все это на себе выносили. И заносили, и выносили. Как вспомню, а потом еще удивляемся, почему у нас суставы болят. Такие нагрузки. Но это удовольствие. Труд в удовольствие. Ладно, друзья, думаю, вам все ясно, все понятно. Будем включаться на сложных участках. Пока выключаемся. Водная преграда. Ручей. Давай, дружок. Давай, дружок, давай. Я понимаю, тяжело, глубоко. Тащи, дружок. Давай. О. Так, у меня 5-я точка намочилась. То ли от страха, то ли от того, что вода брызжет в бутянке. Жалко, конечно, что это вы не видите со стороны, но я даже боюсь повернуть голову назад, потому что шаг лево, шаг вправо, это будет капец. Здесь надо все ходом. Вот сейчас поднимем горку и перекурим. Фу. Как-то вот так. Все на месте. Вроде бы да. Еще одно сложное препятствие позади. Глубокий ручей. И на этот раз хоть до вариатора не дошло. В прошлый раз вариатор намочил. Но там еще раз, два, 3 сложных участка осталось. А так примерно половину пути уже проехали с Божьей помощью. Дай Бог нам доехать до места. Дай Бог. Поехали. Задержались мы с Весловкой, конечно, надо было хотя бы на день, надо было вчера выезжать. Сегодня очень много снега съело. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, молодец. По снегу все-таки ездить проще. Все, пока выключаемся, дай Бог доехать.
участок. Глубокая колея. Хорошо, что хоть снега сейчас нету, растаял. Вот здесь снег не нужен. Вон какая колея глубокая. Пока едем. Еще немного. Еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый. Опа, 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 опа. А я домой уж сейчас хочу. В общем, не до песен пока. Вот так вот и ездим. Только мы с конем, с ураганом дорогим, по бескрайним просторам летим. Так, ну чё? Здесь снег-то есть, но здесь есть глубокие лужи. Колея глубокая, полная воды. Ой-ой-ой, съехали. Съехали. Опа, опа, заехали. Нормально. Еще где-то около километра осталось. Давай, дружок, не подкачай. Опа, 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 опа. До земли роет. А вот здесь надо тоже быть очень аккуратным, чтобы не скинуло на дорогу. А вот здесь скинет. Нормально. Пока едем. Пока едем. Так, там море-океан. Как-то придется по лесу проехать. Давай, родной, давай, родной. Давай. О! Нормально. Еще один сложный участок проехали. Еще есть впереди такая же лужа большая. Она очень глубокая, и колея там, ну, лучше туда не попадать, на эту дорогу сейчас. В идеале пропилить, конечно, рядом дорогу. Надо как-то будет этим летом заняться. Так, ну а здесь все, приходится съехать. Так, заезжаем обратно. Перекур. Как-то вот так. Что у нас с корытом-то хоть?
все сырое, наверное. Это все придется сушить. Все на месте. Стволы на месте. Ну, как-то вот так. Думаю, дальнейшую дорогу снимать смысла нет. Такие вот участки осталось около километра еще. Дай бог доехать. Вон. Даже здесь все сырое. Это такая сушка предстоит, это пипец. Ладно, главное доедет, а там дома высушим. Ладно, встречаемся на дороге при загрузке. Надеюсь, Ромка уже меня ждет. Как-то вот так. Еще немного. Еще чуть-чуть. Привет! Ты чё пугаешь? Чё трубку не берешь? Я уже брод не взял, бежать собирался. Что пугаю, блин? Как я не слышу уже, блин? Я уже 3 часа пытаюсь до тебя Так дозвонить. я же тебе тоже звонил уже. Нет, у тебя дома пропущено. Я же сказал, буду выезжать, я тебе позвоню. Что ты раньше времени выходишь? Вот так, я, оказывается, еще и пугаю. Та-та. Ну, доехали с Божьей помощью. Сейчас погрузка, разгрузка и все такое. Скоро будем дома. Помашите ручкой. Кто-то, Пока-пока, наверное, привет-привет, пока-пока. помашите ручкой. Все. До новых встреч на канале Конь Рыбак.